принесли на утро огромные ложи будут. По-моему, 9 будет всю ночь. Но ничего страшного, все равно он там особо не нужен. Во многих комнатах мы еще не поменяли лампочки. Как-нибудь потом заменим. А знаешь ли ты, что персонажи спектакля «Фрогги и друзья» с мотивами тех старых ходячих игрушек? Правда, мы добавили новых персонажей. А ведь это были любимые игрушки короля Фрогги первого. Он так любил их, но потом его не стало, его замок забросили, так как его сын Фрогги II переселился в новый дворец. Сердце у Фрогги I было слабое, и поэтому он старался сохранить спокойствие во всем. Ты видел за этим дворцом замок? Это и есть замок Фрогги I. Он жил там со своей женой королевой и всюду таскал с собой какую-то книжку. Видимо, это вроде дневник или скорее записная книжка. Но из-за какого-то пустяка королева очень рассердилась и поссорилась с Фрогги. Видимо, решила сорвать злость на нем. Да и вообще она была всегда какая-то надела. Как король Фрогги только влюбился в нее. Она рассердилась из-за того, что потеряла свой тапок. Розовый. Она с самого детства называла свои тапки, которые были в виде кошек, именами. И звала она их Кити и Кэти. Забавно, правда? Не знаю только, почему Кити стали считать игрушкой, но вроде это после того, как королева, решив, что один тапок без второго дня ни к чему, решила прибить его к палке и поставить в саду, а потом увидела сына, играющего в ски. Перед этим случаем, кстати, король Фрогги решил, что уже старомодно жить в 300-летнем замке, и он нанял строителей для постройки нового. У короля было несколько земель, и он договорился, что отдаст 2/3 строителям за новый замок. Потом, не успев переселиться в новый замок, он умер. Ну а Фрогги II стал жить в новопостроенном замке. Нашел жену, завел семью, нанял слуг, вырастил сад и, так сказать, стал жить без забот. Со мной Фрогги познакомился в одном театре во время антракта в буфете. Какой же он был любитель покушать. Понакупал столько еды, словно он в буфете пировать собрался. Мы довольно хорошо разговорились, но я стал иногда проходить в его королевскую столовую на чай. В общем, вот поэтому я и много знаю о нем. Так вот, потом Фрогги II решил обследовать свой замок. И он пошел туда с некоторыми людьми. Забрал некоторые вещи, в том числе и игрушки отца, которые стали украшением его сада. Ну а потом кто-то зачем-то убил главного слугу. Я уже рассказывал. О, уже надо. Ладно, совсем заговорился. За работу.